Я приветствую вас, дорогие друзья. Мы продолжаем тему у камина о вечном или о главном. Что главное в нашей жизни? Это же вечность. Мы же не знаем, что будет завтра. Единственный Бог, который знает все, Он есть вечный, вечная жизнь и вечный Бог. Сейчас я повторю этот стих, который мы с вами читали. Это Исайя 40 глава, 28 стих. Разве ты не знаешь? Разве ты не слышал, что великий Господь Бог, сотворивший конца земли, не утомляется и не изнемогает, разум его не исследим. Вот какой вечный наш Бог. Разум его неисследим. То есть мы не можем понять своим разумом разум Бога. И это есть вечный Бог. Иисус сам о себе говорит: «Я есть истинный Бог и жизнь вечная». Иисус Христос – истинный Бог и жизнь вечная. И многие рассуждают и думают о вечности. Философы, все теологи. Но вы знаете, дорогие друзья, нам с тобой, чтобы попасть в эту вечную жизнь, нам надо уверовать, то есть верить в истинного Бога, верить в Бога истинного, который сотворил все небо и землю, и все, что окружает нас с собой, прекрасное, красивое. Я недавно был на море. Друзья, как это красиво, закат на море. Это вообще потрясающе. Я вот говорю, а сам вот внутри все колокочет. Я знаю, каждый из вас понимает, о чем я говорю. Да даже когда ты выходишь на обыкновенное озеро и речку, как это красиво. А когда зимой идет огромный снег, вот такими хлопьями, и снежинки, что интересно, они не похожи друг на друга. Как здорово, что Бог сотворил так чудесно. Все мы с тобой можем прочитать, дорогой друг. В Бытие 1 главе написано, как Бог сотворил небо и землю. И знаете, что там написано? Там написано: и Бог сказал: весьма хорошо. Дорогие друзья, мы читали с вами, что разум Бога неисследим. И еще Бог говорит о себе: сие я творю каждый день новое. Каждый день Бог творит новое. Зная это все, оно будет существовать до тех пор, пока предназначил
этому Бог. Знай, дорогие друзья, знайте, нужно верить в всемогущество Бога. А без Бога, невозможно жить в этом погибающем мире. Бог не так сотворил мир. Бог мир сотворил весьма хорошо. И сегодня я хочу сказать, давайте мы уверуем в того сущего Бога, который сотворил небо и землю. Чтобы мы действительно могли размышлять о вечном, чтобы вечный Бог был в сердцах наших. Вот об этом мы будем говорить в следующей передаче.